приучили нас. Так что менять надо привить. Продались полностью все люди, никакой совести, ничего нету. Хватит наших бабушек и дедушек травить, хватит наш народ травить. Что вы можете посоветовать зрителям нашего канала? Нас привыкли молчать, наверное. Нравится им так. Если бы все вместе взялись за это, было бы по-другому. Да, дружно, да, вот все? Конечно, Как одна нас семья. дружно. Ребята, всем привет! Сегодня мы зайдем в Перекресток и проведем рейд, посмотрим, что они продают и как вообще они обслуживают клиентов. Всем приятного просмотра, не забывай писать комментарии и ставить лайки. А мы начинаем. Свежая клубника 849 рублей. Клубника у нас с плесенью уже вот идет вот плесень. Мы ее забираем. Да, должна в принципе быть маркировка на самом деле. Маркировка здесь отсутствует. Когда сбор урожая, но мы видим то, что здесь уже расположено вот в этом месте плесень. Вот видите, открой его. И вот здесь мы если потрясем, иди сюда. Ягодки, вот они. Они все в плесени. Вы представляете, сверху это все хорошо выглядит, да, вкусно. А когда мы приходим домой, начинаем ягоды мыть, там мы обнаруживаем плесень. Вот. Друзья, еще раз показываю, что у нас тут. И с нами сегодня Иван Пермь. Ссылочка в описании, ребята, к этому ролику. Переходим, подписываемся, комментируем. Срок годности вышел с 17 числа 07-21 года в 3 часа. Забираем. Вот, пожалуйста, еще. Сегодня 18, правильно? 18. Вот еще. Вот еще. Больше ничего нет. Так, нашли молоко. 2 пачки до 18-го. Так, да. Акции, да, главное? А вот 18.07. Еще, да, нашел? 3 пачки молока. Это все, наверное, до 21-го. Мы еще проверим, как работает акция. За качество отвечаю. Отвечает ли за качество у нас магазин. Как будто вода, да, какая вон, смотри, разбавленная. 13:46 курица лежит с 7 часов утра здесь. Соответственно, она должна храниться в холодильнике. Условия хранения у нее, сейчас я тебе прочитаю, от плюс до плюс 6, 24 часа. Но здесь как минимум плюс 16 градусов. То есть все это курица. Нарушение условий хранения. Артем у нас специалист по просрочке. И также 7:21. Картиночка потихоньку у нас наполняется. Картиночка наполняется некачественным товаром. Смотрим, срок годности 24 часа 17.07.21 года 8:42. Сегодня уже 18 число, время 2 час. Какой срок годности? Вышел или нет? Конечно. Вышел. 24 часа. 24 часа. И это все полностью, мясо все просроченное. Нас уже, конечно, спалили в магазине. То, что мы ходим, собираем у них просрочку. Потихоньку набирается. Здравствуйте, а что вы можете сказать по поводу вообще цен на продукты? Извините, я первый раз сюда зашла. Нет, вообще, вот в общем, как они, подорожали цены или подешевели наоборот? Рыбу проверьте, да, рыбу Ну, проверьте. хлеб подороже, Рыба. конечно. Рыба. Это нормально, как вы думаете? Охлажденная. Нормально? Нарушение. Куда деваться? А зарплаты растут с пенсии? Зарплаты падают, А цены в магазине растут, да? цены растут. Мы лучше и лучше живем по статистике, а скоро уйдет в голод. А на самом деле-то нет. Мы обзор просто пробуем, не обращайте внимания на камеру. Вот. Чтобы люди-то знали, понимаете. Ну да, так и есть. Вот. Кажется, что нас уже приучили, что мы молчим. А неужели мы как стадо можем просто молчать, в принципе-то, да? Я не знаю, возможно так. Я просто
сельский житель. Я хожу и удивляюсь ценам. Ага. Потому что молоко свое, мясо свое, а тут такая цена, я думаю, господи, И- дети мои бедные, которые здесь живут. И, Можно кстати, найти и натуральное, да, вот все, говорите, У нас свое, натуральное, вот, и да, натуральное да. все. А тут вот всякое палевое масло, ГМО и так далее. Ну, я на мясо посмотрела, я только интересуюсь. А вот мясом. тележка просроченного мяса. Пускай выкидывают они. Вы представляете, а сколько можно было на дешевле цены сделать, чтобы каждый мог себе Да. позволить купить поесть, правильно? А не выкидывать на мусорку это все. Как-то экономика у нас по-дурацки сложена. Очень так. Думаю, да, и бедные пенсионеры, это еще ладно. Ну да. Они, получается, все... Что вы можете посоветовать зрителям нашего канала? Раз привыкли молчать, наверное. Нравится им так. Мгм. Если бы все вместе взялись за это, было бы по-другому. Да, дружно, да, вот все? Конечно, Как но одна это семья. дружно надо, потому что один выступает, его сопнут, второй выступает. Если даже начиная с низов рты закрывают, то говорить о То подруге. есть нам, взявшись за руки, нужно выходить, да? Все Все правильно. вместе надо, тогда что-то можно, а поодиночке никак. Один поговорить на кухне, другой пожалуйста на кухне. А вот, на кухне Да. только все гораздо Да. говорить, да? А на деле это... А на деле Молчат. это всё не молчат. Все зубы все зажали и все терпим. Так что надо, если начинать все вместе, вот и все. Согласен. Спасибо вам большое за комментарий. Хорошего вам дня. Позвонили в колокольчик. Здравствуйте. А можно сосиски вот эти, пожалуйста, все забрать? Камеру уберите, пожалуйста, вы не имеете права снять. А я вас не снимаю, снимаю девочек. Я снимаю девочек, а я веду фото-видеофиксацию. И вот эту колбаску еще мне. Вот эту. Вот эту колбаску. И еще вот эту вот 189, на которой ценник да, лежит. Пожалуйста. Вот она нарезана. Ты представляешь, до 2-го, 07-го. Вы зачем опять лазите там? А? Зачем слазили? Кто залазил? Вы? Правда? Что делать теперь? У вас есть медицинский Да. приказ? А вы кто? Надо снять сразу все, что это кусочки-то оставлять. Потом пройдем. А зачем сразу же сделать все, да потом идти туда, чтобы сюда не возвращаться? Что вы скажете по поводу вообще цен сейчас нынче в магазине? Подорожали, не подешевели они? Я не знаю, я за ними не слежу. Не следите? Ну как, все равно по кошельку-то все равно же чувствуете. Подорожали. Подорожали? А зарплата не выросла случайно? Ну, я сменил работу в этом заходе. Все понятно. А можно, пожалуйста, вот этот вот кусочек копченой колбасы, вот этот вот кусочек копченой колбасы, вот тот вот кусочек копченой колбасы. Все по кусочкам я заберу вам все. А вы не сдираете ничего? В прямом смысле, дайте я посмотрю, не сдираете. А почему вы скрываете? Не, в смысле завесу навели? Дайте мне, пожалуйста, стикеры, девушка. Почему? Зачем вредничать? Я не вредничаю. Ну зачем вредничаете? Так у меня же тоже есть. Я хочу со старой, не хочу, чтобы вы меня обновляли. Можно, пожалуйста, я посмотрю, ознакомлюсь? Почему? То есть вы скрываете от меня информацию, правильно, которая была для меня? Скажите, пожалуйста. Эльфира, скажите, пожалуйста. Дайте мне посмотреть. Здравствуйте. Где управляющая у вас? Позовите, пожалуйста, мне управляющую. Не обновляйте мне срез. И покажите мне этикетки. Женщина. Женщина, девушка. Ну, девушка. Бабушка я. Девушка, бабушка, женщина. В общем, Я женщина. исполняю свои... Вы мне покажите, вдруг она там просрочена, почему вы мне колбасу так делаете? Я хочу ознакомиться с той информацией, которая была изначально на них. Ознакомьте меня, пожалуйста, информацией. Изначально, которая есть, я вам все покажу. Вот те вот, которые содрали, вы мне их покажите. И все. Что, так трудно, что ли? Вот вам вредничать на... Очень. Что вредничать-то? Подожди пока. Получается. А вы не покажете мне старые этикетки? 25-07. Почему? Скажите да, нет и все. Я сказала нет. А почему не хотите мне показать? Вы скрываете от меня что-то? Ничего я не скрываю. А почему тогда вы не можете мне показать? Покажите мне, пожалуйста, старые этикетки-то что, раз там все хорошо, почему вы не можете мне их показать? Скажите, пожалуйста.
Я вам так В смысле, вас учили людей обманывать, что ли? Вы на камеру прямо сейчас скрываете административное нарушение. Я не нарушаю. А как? Зачем? Вы почему с информацией меня не хотите ознакомить, которая Пожалуйста, была? информация Меня на вам. той этикетке интересует, когда колбаса была разрезана. Утром, сегодня утром. Докажите, дайте я посмотрю то, что утром. Убежусь в ваших словах. Дайте этикетки мне. У вас все есть? Дайте этикетки. Я тогда сам буду открывать сейчас витрину. В смысле не имею права? Здравствуйте. А что у вас опять за бардак-то в магазине? Почему сейчас этикетку, которая была ранее на ней, мне отказывается женщина ее предъявлять, смяла в руку, выкинула? А у вас колбаса вся просроченная вот такими кусками. Меня обманывают сейчас в глаза прямо, что ли, получается? Ну как, почему тогда женщина не дает мне этикетку, раз она утверждает, что здесь все хорошо? Так пусть докажет слова свои, потому что там все хорошо, я хочу этикетку эту смотреть. И найдите мне эту этикетку, я обязательно ее хочу посмотреть. Вот только что выкинула она этикетки. Вот всю колбасу, дайте мне вот эту колбасу. Разберитесь, или я не знаю, начну сейчас сам открывать, раз вы все это скрываете. И все это у нас ведется фото-видеофиксация в прямой трансляции. Люди на вас смотрят, вы будьте Мы нормальны уже уже. неоднократно, Я знаю, так что так давайте не что- будем усугублять. Так вот именно. Вот, сделайте нормально, как вы должны делать. По закону о защите прав потребителей, по Санпину, по техническому регламенту. Что за бардак? Как у вас себя ведут люди с клиентами? У вас люди-то клиенты-то лохи, что ли? Или что? Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, как вы смотрите на то, что цены у нас разумные в магазинах или меньше стали, или больше? Отвратительные цены, А почему вы так решили? потому что они поднимаются. Поднимаются? Каждый день. Мы же каждый день ходим в магазин. А пенсия, зарплата не поднимается разве что? Нет, конечно. Что вы, в общем, про это можете сказать? Да бардак в стране полный. Бардак. Что можно еще Смотри. сказать по этому поводу? Что можете посоветовать нашим зрителям? Что нужно нам сделать, чтобы как-то все хорошо стало у нас в стране? Что нам нужно сделать? Правительство Правительство сменить. менять Правительство менять, да? Всё. обязательно. Вот. Так что менять надо правительство. Мгм. Потому Больше что не ничего. следят абсолютно за А ценами. как поменять правительство тогда вопрос? А как Вот поменять? видите, все боятся, молчат, вот все вот стесняются что-то говорить. Да потому что Как я задавили говорила, я бы свободу давно всех слова. уже расстреляла на хрен все. Все. Иначе они власть не отдадут. Так и вот так. это мое мнение. Все правильно. Можете выкладывать. Все хорошо, спасибо вам и за комментарий. Что я понять-то не могу. Почему постоянно нужно приходить и вам говорить? Вы взрослые люди, надеюсь, мудрые, а ведете себя, не знаю, как маленькие дети, скрываете что-то. Меня, говорит, так учили. Вы неужели учили ее так делать? Скрывать информацию для клиента? Ничего такого не Когда колбаса была разрезана, сколько она годно после разрезки? Я хочу убедиться в информации. Она взяла, скомкала, убрала ее, выкинула, и прямо на камеру записано. Она сказала, я не буду тебе это показывать. Что это такое? Вам какая этикетка нужна? Вот от этих колбас, которая была недавно только что на них. Прям вот при мне достали, я говорю, она говорит, я хвостик уберу, средством сделаю. Я говорю, мне ничего не надо, дайте мне так, как она есть. Нет, женщина пошла все это резать, я ее не просил об этом. Мне не надо, я, может, ее с салафаном ем ее. Какая разница, как я ее ем? Вы должны мне продать, вы продайте. А зачем вы так делаете-то? Скажите, у вас, неужели вам сверху так говорят делать? Обманывать людей? Вы же сами человек. У вас есть бабушки, дети у вас есть. Представляете, другие люди в магазинах также будут делать. Может, хватит уже этим заниматься? Как, не знаю, продались полностью все люди. Никакой совести, ничего нету. Ну вот это, как вы скажете, качественная колбаса, если у вас даже у самих написано то, что она годна до 17.07? Этикетка произведена. А как? Так вы развакуумировали ее? До 18. Как мы, сколько она годна-то? Вы сами же пишете то, что она годна по вчерашнему дню. А кто? Ну, вы знаете, я неоднократно вам объясняла. Мне, смотрите, я понимаю. Ну, смотрите, вот видите, вы прикрываете их, а айтишники делают, что они хотят. И потом вся ответственность переходит на вас. Так надо ли вам это? Или вы просто будете молчать и постоянно будете платить за то, что вы прикрываете одного дядю, который получает миллионы рублей. А вы просто ничто, он вас уволил, другого человека нанял. Уволил другого человека. Вы коллективно должны собраться и сказать, хватит этому всему. Хватит наших бабушек и дедушек травить. Хватит наш народ травить. Просроченная. Целая партия лежит, мясо просроченного. 24 часа. Упаковка 8 часов вы его приготовили. Срок годности 48 часов, 24 часа. Там у вас Считаете? есть 24 часа. Есть 24 часа. Нет, 20. Так, есть там, я видел 24 часа. Видите, 24 часа снимаете все, что не нужно. Я об
Обращаюсь, Да бывает, мы же ошибаемся, что тоже-то сразу-то так начали-то. Вот 24 часа. С луком 24 часа. Вот 24 часа. Хапнули. Хапнули, да, потому что у вас до того так много просроченного товара. Да не надо, не рассказывай. Ой, да это изначально бы вы видели, когда вы еще не работали здесь, сколько у вас товара, по 2 тележки. Я работаю здесь с открытия самого. С так открытия? что Я вас знаю, Да? вот и до. Так, а что, мы где вам взяли-то это место? А где это у вас? А давай уберем за собой, что? Да, мы это уберем, готовы убрать. Ладно, что? Понятно с этим. Мы на кассу пошли. Ну не знаю, там на кассе сейчас у вас это. Мы по акции будем сейчас проходить. Вас нет. Да? Ну мы полицию полицию. вызовем. Мы полицию вызываем. Не, мы будем обслуживаться. Мы полицию вызовем, будем обслуживаться прям 100%. Мы сейчас сначала зафиксируем то, что у вас отказывалось в продаже. А расскажите, пожалуйста, что вы делаете? А мы вот просрочку снимаем. Закупка, типа? Ну и почему, типа, вот просто убираем некачественный товар. Вот видите, вот даже клубничка такая есть, вот она вот вся в плесени, вон видите там. Вот чтобы вы не пришли, не взяли, не обломались дома, пожалуйста. Сейчас, я не знаю. Даже пятерочки исправились, даже магниты возвращаем вид по-другому, но перекресток это просто какая-то сеть, видимо, уникальная. Ну. Перекресток, видимо, все по-другому. Особенный магазин. Не хочет не понимать ни законов, ни каких-то правил. То есть вот такими вот способами придавать глазки, только больше они никак не понимают. Будем подключать блогеров различных, из других городов на блогеров подключать, то есть максимально придавать глазки. Приглашаем вас в этот магазин тоже проверить эти продукты. Пермяки, приходите. Все вместе за это бороться, за то, чтобы мы правильно кушали еду, не просроченную. Оплата по карте. Маску одевайте. Выдайте мне. Это не маска, это салфетка непонятная. Или Не, покупайте. не, в смысле, как вы можете мне без маски не продать? Подожди, как вы можете мне продать маску без маски, а продукты без маски вы мне не можете продать? Как Я так? вам предлагаю. Так это не маска. Есть по ГОСТу маска. СИЗ дайте нам. Как какие есть? То есть вы мне сейчас трусы предложите на лицо одеть, я должен одевать то, что вы мне предложите? А я-то здесь при чем? Как потребитель? Свое надо. Что свое? Маску носить. Письменный отказ пишите мне, то, что вы мне письменно отказываете. СИЗы и мне тоже. Письменный отказ Средства пишите. индивидуальной защиты, да. По ГОСТу долго. Друзья, смотрите, сейчас продавец требует у нас надеть маску. Что да? у тебя? Ну, как мы у нее Товар? спросили, Она заявила, что товар просроченный, поэтому я не могу ему. А, то есть заявила? Да. то есть